посредине государства, затаенного во мгле посреди берез и зарослей смородины, на заплаканной, залатанной, загадочной земле хлеборобов, кузнецов и еродивых, посреди иконных ликов и немыслимых личин, бормотанья и тоски неосознанной, посреди миров и пыток, пьяных песен и лучин, человек лежал ничком в крови собственной. Он лежал один, и не было ни звезд, ни облаков. Он лежал, широко глаза раскрывши, и спина его горела не от царских потогов. Прорастали крылья в ней, крылья, крылышки. Для вас поет Виолетта Молчанова.
Людмила Комольцева. Сказку русскую мы вспоминаем вдруг на левом озере. С весеннюю водою направо лес стоит красивою стеною. Село пройдешь, перед тобой река, песчаные, крутые берега. Там ребятня купается гурьбой, пусть беды нас обходят стороной. На нашей сцене Тарина Кравец. Thank you.
Вот он просоленая в лесах, лугах, полях. Ты гордая и вольная, суровая и добрая, тальменская земля. На нашей сцене народный вокальный ансамбль «Рябинушка». Встречайте громкими аплодисментами. Народный вокальный ансамбль «Рябинушка». На огороде около плетня. Любимая пришла,
из опоздания, как обещала, в середине дня. И дух звеня молодцевато шпорами, к ней подошел, шагали с корни. Она спросила петуха: «Скажи-ка, не таи греха, соседки куры говорят, что ты как будто бы женат». «О, как только ты, родная детка, поверить в сплетница могла!» Но тут с цыплятами наседка к ним подошла из-за угла. Петух был этим удручен, петух был как раз разоблачен. «Ну, вертихвостка молодая», — сказала друга обнимая, «ах, петушок мой дорогой, пойдем скорей в курятник мой». Они направились оба демонстративно, не спеша. Петух подлец, но заснула, как видно, тоже хороша. «Мои колючие стихи написаны почти с натуры. Да, есть такие петухи, но есть еще такие куры. Вот». На нашей сцене народный ансамбль бального танца «Фаворит». Кричайте громкими аплодисментами. Самые юные участники нашего концерта — народный ансамбль бального танца «Фаворит».